Всем привет, с вами Dyson Shop Mania, и сегодня я сниму для вас обзор на абсолютный хит 2021 года, на фен Dyson Supersonic. Вот он, вот его величество, вот та вещь, которая покорила сердца всех девушек на планете Земля, вот герой всех мемов этого года. И пока я пошла мыть голову для того, чтобы наглядно и подробно все вам объяснить и рассказать, смотрите распаковочку. Волосами вернулись, в моих руках Dyson, очень удобный, он такой какой-то даже приятный на ощупь и похож на микрофон, я вот его пела. Тут все очень просто, здесь есть две кнопочки, которые регулируют, во-первых, объем потока воздуха, то есть можно выбрать, типа, как он будет на тебя дуть, сильно или слабо. Также здесь есть температурные режимы, что хочу отметить. Разработчик этого фена вывел формулу, при которой волосы абсолютно не портятся. То есть обычные фены, они нагреваются более 150-200 градусов, что очень-очень вредит волосам и разрушает кератиновый слой каждой волосинки, и это все влияет на здоровье ваших волос. Вот, здесь максимальная температура нагревания 100 градусов, тут есть 3 шкалы, то есть 3 температурных режима, и ни один из этих режимов, он не разрушает ваши волосы. Хочу отметить насадки, здесь такая магнитная штучка, и каждая насадочка, она крепится, ну, максимально легко, то есть ты просто приложил, и все, она зафиксировалась, она не падает, что очень удобно. Вот, есть насадка для стайлинга. Вот, ее можно как угодно покрутить, ну, то есть удобно максимально и удобно снимать. Также есть спасение для девушек с кудрявыми волосами, которые делают укладку специальную на кудрявые волосы, это диффузор. Вот, они так вот берут и вот так вот сушат волосы. А еще мне очень понравился вот этот вот силиконовый коврик, который можно положить себе возле раковины в ванной комнате, вот так вот красиво положить свой Dyson туда. Вот здесь есть лого, вот, и все очень классно, все очень понятно. У меня не возникло вообще никаких вопросов по поводу его использования, как им пользоваться. Так что вот, рекомендуют вначале просто просушить волосы до практически сухого состояния, только потом уже делать укладку. Я делаю укладку вытягивания на свои волосы, вот, поэтому посмотрим, что и как. На всякий случай я все-таки нанесу по привычке на свои волосы термозащиту. Говорят, что она вообще не нужна, поскольку фен не нагревается до неприемлемой, неприпустимой температуры для волос. Еще мне нравится, что тут сквозная дырка, я вот какой-то следопыт с лупой. Еще прикол этого фена в том, что его мотор находится не в задней части фена, как во всех обычных фенах, а он находится внизу, вот тут вот. И, насколько я знаю, его можно даже чистить, и это делается достаточно легко, но я не знаю, смогу ли я это показать сейчас. Вот, включаем. Он очень тихий, реально. Короче, я поняла, что мне не совсем удобно сушиться в рамках видео, поэтому я, наверное, все-таки перенесу сейчас вот это вот все, то, что тут происходит, в ванную комнату и продолжу уже обзор там. Хочу сказать, что он достаточно быстро сушит волосы, учитывая то, что у него такая не сильно горячая температура, это даже ощущается, если ты наносишь поток этого воздуха к себе на руку, вот, ну, фен совсем не горячий. Также говорят, что именно такая температура воздуха, которая используется в Dyson, она способствует сохранению естественной влаги в волосах и
из-за этого при использовании Дайсона волосы кажутся более такими рассыпчатыми, шелковистыми, ухоженными, что ли. Вот, и он вообще безвреден. Так, теперь я одеваю стайлинговую насадочку вот таким вот легким движением руки. Она просто берет и крепится, и все. Начинаю именно саму укладку волос. Они еще немного влажные, вот, но... Не знаю, посмотрим, будет ли вообще удобно им укладывать, потому что я не привыкла. Ну, как бы он такой странненький немножко. Вот как бы для сравнения две стороны. На этой стороне волосы наполовину высушенные, а вот с этой стороны они уже уложены. Просто посмотрите, насколько они блестящие, насколько они красивые. Ну, то есть, вообще у меня слов нету. Вот эффект, будто действительно выровняли каким-то профессиональным утюжком. Вот, а это всего лишь дело 2 минут. Ну, вот. Очень мне нравится. Мне безумно нравится. Просто посмотрите на то, насколько они подвижные. Класс. Полный результат. 2 стороны моих волос полностью высушены. Посмотрите, они просто идеально ровные теперь. Они очень отличаются от укладки на обычный фен. Вот они действительно более какие-то рассыпчатые, более приятные на ощупь. И мне кажется, вот, ну, видно даже, вот, какой блеск придала укладка именно на этот фен. И для меня есть явное отличие от обычных привычных фенов. Намного удобнее им управлять, чем обыкновенным феном. Он очень легкий. Когда я укладываюсь на обычный фен, у меня очень часто начинает болеть рука, потому что фен тяжелый, какой-то непонятной формы, и ты там должен как-то специальную позу принять для того, чтобы выровнять все очень красиво. Вот, ну, не знаю, мне действительно результат нравится. Я не ожидала чего-то такого вау, ну, это же просто фен, но действительно очень красиво, вообще прекрасно. Мне кажется, я максимально подробно объяснила все, что с ним связано. Но думать тут вообще не стоит, просто надо брать и покупать. Что могу сказать в завершение? Этот фен просто обязан быть у каждой девушки в доме, потому что он нереальный, серьезно. Проверен на себе, я безумно довольна. Вот. Я хочу сказать вам, что Dyson Shop Mania делает эту возможность для вас максимально доступной, так как только в нашем магазине цена на Dyson кардинально отличается от той цены, которая заявлена на распространенных магазинах техники. Ждем обязательно ваших заказиков и надеемся, что вы по достоинству оцените все возможности этого прекрасного и очень стильного малыша. Всем пока!